Любимый зритель, здравствуй. В этом ролике я хочу проведать Сашу. Это тот Саша, у которого очень тяжелое заболевание, лейкоз. Он отказался полностью от медицинского лечения и решил справляться с этим заболеванием сам. Он мне недавно позвонил на днях и попросил ему помочь. Ему становится постепенно хуже, и сейчас возможность работать руками у него стала еще меньше. Он меня попросил помочь ему микроволновкой, потому что готовить еду, потом мыть и убирать за собой посуду у него уже просто нет возможности, это ему уже очень тяжело, у него постепенно начинают отказывать руки. Поэтому, чтобы хоть как-то упростить ему жизнь, поеду, отвезу ему микроволновку. Отдельное спасибо тебе, мой любимый зритель, за твои просмотры, за твое внимание, за твое сочувствие. Это большая поддержка для меня. Спасибо. Я поклоняюсь моим людям, мир вам, нам испить воды, да пойти в тепло. О, привет, Санечек. Привет, Игорь. Сашка, пойдем, иди сюда. Саш, как дела твои? Это с Турции, это что лекарства привезли, начал пить лекарства. И... Помнишь меня? Не могу еще так ничего сказать. Ну так, то что боли немного снимает. Лекарства? Да. Трудно тебе ходить, да? Да, я сейчас этот обезболивающих, думаю, что ты придешь обезболивающих. А как вообще? Что ты с руками, как себя, ноги? Расскажи мне вообще. Да я все это видишь, он все творится, он все попухшие руки. Если я сейчас начал пить, да это попустило. Я когда в больнице на комиссии был, там поохерели. У меня как перчатки боксерские руки были. Ноги, локти, все. Там они в шоке были. Ну, у тебя руки уже начали отказывать. Да. Так, я тебе еще фруктов привез. Ой, спасибо большое, Ратик. Тут и граната, и яблоки, и бананы, чисто. Да, спасибо большое, что фрукты вот это. Да, да. Ну, фрукты вот это. Ну что, Саш, нужна еще какая-то помощь? Игорь, мне за это, ты знаешь, я не знаю, как тебя уже благодарить за это. За Да твою успокойся. помощь, за то. Пусть она тебе поможет, самое главное. Если потому что я не разогреть не могу, ничего, потому что пальцы не съебаются. Я телефон только если включаю, он у меня лежит только на громкую связь, я не могу даже телефоном, чтобы попользоваться. И так все. Что-то... Если еще нужна будет какая-то помощь, мой телефон есть, обращайся. Я тебе еще помогу, чем смогу. Спасибо большое тебе. Дай Бог тебе здоровья, твоим родным, твоим близким, всем. Дай Спасибо. Бог. Спасибо. Ну, помогай, чем могу. Еще что-то нужно? Игорь, Я тебе говорю, ты мне и так, звони. говорится, уже столько помог. Я благодаря велосипеду на ноги стал. И вот это вот хожу, потому что ходить я так не могу, а так хоть мышцы у меня он... А ты продолжаешь на нем работать? Ну конечно, потому что я вообще слег, потому что мышцы хоть разрабатываться. Я могу становиться, хоть чуть-чуть пройтись из-за того, что мышцы работают хоть немного. Все отлично. Все, держись, выздоравливай. Мой номер на связи, обращайся, если что. Спасибо большое. Все.